Витаем в эфире программа «Мова жестив» и вы находитесь на канале Кировоград, если забыли раптом. Да, привет, друзья, мы рады вас приветствовать в нашей дневной светлой студии. Здрасте. Здравствуйте. Здравствуйте, Здравствуйте. Валентина Васильевна. Что сегодня? Сегодня мы с вами сходим в виртуальный зоопарк. И познакомимся Класс. как с домашними животными, так и с дикими животными. У -у -у. Зу, я кажется, на английский. Совершенно верно. Так. И начнем мы с домашней группы животных. Скажите мне, пожалуйста, как ну, помогите мне, да, так, чтобы я особо не, не трудилась, вы немножко подскажите, какие животные относятся к домашним? Какой собаки, и попугаи, О, ну, да хомяки, хомяки Нет, Давайте будем по, по порядочку, вы будете mm -hmm. меня называть, а я буду кошка, показывать. Кошка, Паук это вот же не домашнее животное, что я вы, сказал, с ними кошка. так Коска. пауки прозвучало. А, это Лена сказала. Начинаем, да, кто у нас охраняет наше жилище? У меня мама, но, наверное, в принципе, пес.

все любят домашнего животного, кошечку. Вот, Да. да. Кот. Кошечка. А, то есть Это царап... как когатки, да? Царап... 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 ну мягенькие, да? нежные, коготки. когатки. Да, да, да. Кошечка. Кошка. Дальше у нас относятся э, к домашним животным. Представители в селах очень любят держать, какое животное они питаются благодаря им. Корова. Ему. Корову. совершенно Корова. верно. У коровы Корова. есть дорога. И мы показываем корову. Корова. Корова. Просто да. вот так показываем? Да. Есть Парула. еще одно животное, которое тоже дает молоко, коза. не менее ценное. Совершенно верно. Коза. Борода. Бородочка вот у так есть. Коза. Совершенно верно. Вы любите кушать мясо. Да. Любите кушать мясо, как мяско. А мяско, к сожалению, когда оно живое, оно называется свинья. Ну, не то, что, к сожалению, свинья. Почему так? Потому что совершенно верно. свиньи очень любят рыться везде. Нет, ну просто как-то. Ну при чем тут? Да. Свинку, которую я видела, она нигде не рылась. Нигде не... Она просто в тот момент была уже сыта, и поэтому она не рылась. Она была она лежать и <связь> А, ну да, совершенно верно. А в в хозяйстве большим помощником является лошадь. Да. Конь. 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 Как коньяк? Похоже, как коньяк, да. Конь. конь. <связь> ну да, конь. Конь. Когда мы коньяк. Коньяк. Как конь. Как конь. конь, становишься энергичным Очень таким, энергичный. жизнерадостным. <связь> и бьешь копытом. Совершенно верно. У нас есть еще баран. Это крутые рога. Это баран. крутые ножки. Бара. Только одной а, рукой то есть... крутить или... Нет, двумя не надо. Это, да, этого, баран будет Это. этого, будет, достаточно. Получается. будет достаточно. Есть домашняя птица. Да. Птица мы показываем от крылышки, она летит. И курицу. Домашняя. Курица, она клюет. Или, или фотографию чью-то, там тоже сразу <с клюет. Курица. Это утки, Это гуси. Вот клевиком раз и закрыли. Утки, утки. утки. Домашняя гуси. Лапки. Гуси, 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 га-га-га. Ну вот домашнюю хотите? группу животных да -да -да. мы с вами закончили, да. мы ее закрыли, да. теперь переходим к диким животным. Ну, Самое любимое, вот животное, мне кажется, вот, которое любит как взрослые, так и дети. Это какое? Обезьяна. Совершенно верно. Потому что они такие милые, они такие смешные, чем-то напоминают наше поведение иногда, да? У ну, это... наши так всегда. Обезьяна. Обезьяна. Только Очень часто бывают, люди путают же здравствуйте. Да, обезьяна. Да, это как-то верно. Будьте внимательны, потому что вместо приветствия можете человека просто оскорбить. Не-не-не-не, упаси боже. Обезьяна. Обезьяна. Да. Очень милое, огромное животное, которое нравится всем. Медведь. Это слон. А слон? Нет. Слон. У него Слон. Слон. Естественно, медведь. Медведь мы все любим в детстве. У нас мишка – это как символ какого-то уюта. Хотя да. животное и олимпиады агрессивное. 80. Совершенно верно. Так. Мишка у нас косолапый. Да. И поэтому для того, чтобы показать медведя, мы показываем его косолапость. Вот Может, его лапки. Медведь. Он идет. А я сразу ноги рэн. поставила. Я сама, <laughs> да. Косолапый. <laughs> медведь. медведь. В сказках у нас есть еще животные, такие как… Бедная, беззащитная, маленькая, робкая. Кто это у нас Зайц. такой? Зайчик, совершенно верно. Зайчик, зайчик. Но это же зайчик. и кролик. Заяц. И кролик а, и та, заяц. Из одной это одно и то же, да. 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 А шиншила вот эта пушная, такое. Да. Да. Шиншила мы будем доктилировать, к а сожалению, дактиле, может да. быть, к вашему сожалению, но это животное не показывается жестом, это доктилируем. А да. скажите, если курицу мы покажем вот так, не поймут, да? Не поймут, не поймут, не поймут. Не пойму и, точно. Э, да, а еще мы забыли о петушке, да, вот кур обычно водит, есть обязательно... И о цыплятах. Цыплята это маленькие, мы показываем Маленький маленькие котик. курочки, а петушок, Цыплят. он имеет гребешок, и мы показываем гребешок. Гребешок. Так, масляная головка. Ну, и так, Лена, допустим, по и показывать ну, не надо. Да, да просто Очень наглядно. <рек> Коль мы уже говорили о зайчике, у нас есть еще два животных, которые постоянно этого лисица зайчика и хотят. Волк. Совершенно верно. Так. Такие жестокие, постоянно этот зайчишка от них Что спрячется. Такие, да? Значит, собака мы показываем вот так. Собака, а волк? Волк. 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 Лисица волк. в сказках, она всегда какая? Коварная. Хитрая. Вот мы показываем, лисица, это хитрая лисица. и хвостик. Лисик. И хвостик? Вот, вот, да. вот так вот берем хвостик, Леша. Ха -ха. Раз на да. руку. Хитрая. М -м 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 -м. Хитрая лисица. То есть вы когда человека хотите назвать, он показывает хитренький ты. Хитренький. нас сразу показывает пока, помнишь? что да, Скажите, пожалуйста, этот год у нас по восточному календарю, год какого животного? змеи. Ну это рыба. Змея. А, змея, вот такая, кольцами, да? Кольчатая. Да. Это язык. Почему ну, рыба, ты сказал? Змея. Змея. Ну, похоже, я думала, рыба вот эта. Нет, нет. Змея. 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 Ну, ну, змеи. Кстати, некоторые держат змею дома. Так что Совершенно она может быть верно. и домашняя. Да. Совершенно верно. Но да. в любом случае, змея показывает и, и, и свинку тоже некоторые держат, только пекинскую дома. Так что ее тоже Есть. можно считать домашней. Вот. Так. Вот так в вот так, вот так, вот Лен, вот так да. прямо рукой, да? Вот так. Mm -hmm. Есть домашнее. Но если вы будете говорить пекинской вы будете это дактилировать. дактилировать. Uh -huh, uh -huh. Все, вы можете а показать. Хомячок? хомячок. Хомячок вам тоже придется дактилировать, к сожалению. Mm -hmm. Это такие названия. То есть вы можете показать маленькая мышка. Ну, Мушка. в общем, Лен, mm -hmm. то, что мы не сможем показать, мы не будем и содержать. Mm -hmm. да? ну, и У нас есть такое животное, которое может многим нравится, но как бы многие испытывают какую-то брызгливость. Криса. Это. Крыса. Крыска. Зубки, Крыса. За Крыска, Крыска. Да. хорошо. Крыска. Да. Ну, милые, милые животные, очень умные. Ну, Когда-то моя дочка принесла домой, ей захотелось. Вот она у меня любитель животных, у нас жило такое животное. Умнейшее, конечно, умнейшее. Я была в восторге, но нам пришлось с ним расстаться. Она ушла? Нет, мы ее передали в хорошие руки. А, Просто она дальше пошла путешествовать по хорошим совершенно, рукам. Совершенно верно. Есть такое, э, присмыкаешься, лягушка. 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 Да? Да. Вот лягушка, вот она прыгает. Да. Лягушка. Лягушка. Лягушечка. И дома еще часто, очень, все заводы, такое милое, тихое, спокойное животное, черепаха. Черепаха. Черепашка Ой, у нас идет, вот две ручки положили. А черепаха, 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 <с corp> как миленькая. Так черепаха. Еще рыбки бывают, они черепаха. тоже безмолвные такие милые. Совершенно верно. Ну а рыбки да. мы знаем. Бесполезные какие. и ни в чем. Но, наверное, надо показывать. Нет, мальчики. они дарят настроение. Маленькие да. такие. Да. да говорят, очень не успокаивает поэтому М -м. полезно смотреть. Ну, я вас смотрю. Так, кстати, отдельные каналы в Японии вот круглосуточно транслируют просто аквариум. Да, ну у кого так. А мы транслируем жесты. Совершенно верно. Вот, так что спасибо вам большое, я думаю, что, я надеюсь, что зоопарки наших телезрителей обогатятся. Совершенно верно. Вот, если, если не, не животными, не представителями, вот которых мы только что, вот, так сказать, показывали, то хотя бы жестовыми. Словарным да, запасом. Словарным запасом. Жестово-словарным запасом. Совершенно друзья. верно. Вот, спасибо вам, Валентина Васильевна. Да, пожалуйста. Пожалуйста, спасибо вам большое. Пожалуйста. Ну что, друзья, мы готовимся к новой встрече с вами на канале Кировоград, и вы, пожалуйста, не пропускайте выход наш программ, потому что впереди очень много интересного. Вітаємо в эфире программа «Мова жести». Сегодня говорим Про корисну інформацію власне для тих людей, які не чують, але бажають навчитися управляти автомобілем. Саме тому до нас завітав Артур Вікторович Борисов, інструктор з водіння. Вітаємо вас. Здравствуйте. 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 Скажіть, будь ласка, взагалі, чи можливо все це з точки зору і закону, і з точки зору знову ж таки, взагалі, ну навчання як такого? Чи може людина, яка не чує або погано чує, навчитися управляти автомобілем? Чи це безпечно? Чи це взагалі можливо? Абсолютно возможно. Это вполне законно. Вот, значит, начинают они с прохождения медосмотра, значит, поэтому врачи уже определяют состояние человека, значит, учиться или нет. Вот. А потом уже при наличии мест справки он приходит в школу, либо комбинат, значит, проходит обычную программу, как все угу. значит, люди, сдает экзамены и получает юридическое удостоверение. Единственное отличие, это на его транспортном средстве должен присутствовать знак «Глухой водитель». Это какой то особый знак. Как он выглядит приблизи. Это э, желтый круг и три черные точки. Это был не экзамен, это просто лист. Да, да, я понял. Скажите, пожалуйста, как вам как преподавателю тяжело вот людей обучать? Есть да. какая как Да. Ну, как специфика? Вообще, как вот вы к этому шли, или вы где-то готовились, или само уже Специфика уже... определенно есть. Вот, значит, первый раз я коснулся. Этого вопроса где-то лет, наверное, пять назад. Вот значит, было четыре человека. У нас значит, одна девушка и три парня. Вот, причем они работали по общей программе, они занимались в обычной группе. Вот, то есть 26 человек, это были э, люди слышащие, значит, и 4 человека, которые не слышат. Вот. Эм, что касается теоретической части, то здесь надо отдать должное переводчику, то есть все зависит угу. от него. То есть, если я даю информацию по какой-либо теме, я использую, скажем, текст на полстраницы, а переводчик, значит, это вмещает там э, в одном предложении. То есть вот эта специфика есть. То есть э, все особенностей и тонкости достаточно сложно объяснить. А если брать вождение, то тут мы работаем уже индивидуально один на один, здесь немножечко легче. Вот, э, ну, э, естественно, мне пришлось тоже пару жестов, значит, каким-то образом изучить. Вот, хотя при движении э, человек смотрит вперед, а не на меня, то есть он не видит мои губы, здесь тоже немножечко сложно. То тут уже э, приходилось использовать и язык прокосновения: то есть либо газ, либо тормоз, угу. да, значит, либо там вторая, третья передача и так далее и так далее. Но в принципе, значит э, Наверное, в плане э, хорошие ученики или нет, то я скажу, э, люди с ограниченным слухом, наверное, более дисциплинированные, более ответственные, и они, значит, э, наверное, лучше чувствуют машину, чем, э, скажем, обычный человек. А скажите, а на дороге вообще как относятся к водителям, э, ну, с, которые с таким такой категории на артифте, относятся? Да. Да? Точно так же, то есть, да, как бы нет более толерантного отношения? Нет, это все зависит от того, с каким водителем мы пересекаемся, в принципе, угу. как в жизни, значит, так и, так и на дороге. До речи, я сгадую, сгадываю и я только один раз, в принципе, в Кировограде на улице бачила автивку, самая вот с таким знаком, то есть, желтый круг и три ну, черные точки. Я тоже встречал ребят наших выпускников, значит, почему-то они, значит, не устанавливают этот знак, значит, в принципе, по правилам это должно быть, по правилам дорожного движения, но то ли стесняется, значит, то ли просто не Желание. А больше сейчас у вас э, в школе вот людей таких или вот как-то сейчас тенденция на уменьшение или наоборот люди Ты более хотят навчаться, да, Ну я не могу сказать больше или меньше, значит, то есть время от времени, значит, они э, группа, как правило, 4-5 человек, uh -huh. значит, они подходят, значит, и занимаются, получают русского удостоверение Так, зрозуміло. Тепер я думаю, що варто взагалі розказати нашим глядачам про те, куди варто звернутися для того, щоб записатися на ці курси, чи вони постійно діючі, чи взагалі потрібно чекати формування групи якоїсь знаєте, великої, чи можна індивідуально з вами позайматися і, врешті-решт, вийти на те, щоб отримати водійське посвідчення. Є якийсь такий механізм? Ну набор груп під постійно, це школа. водительской мастерности, мы находимся на Николаевке. Вот, значит, в принципе, ребята знают, значит, уже хорошо меня, у нас не такой большой город. Вот, могут или непосредственно напрямую на меня выйти, значит, или на директора, значит, там, в принципе, как, как удобно. Значит, то, что касается, допустим, индивидуальных уроков, я тоже этим занимаюсь, значит, опять-таки можно, значит, даже если, скажем, недостаточно общей программы, то можно позаниматься индивидуально, значит, человеком. Это, в этом проблема я не вижу. Що ж, я думаю, що ця інформація буде також вам корисною. Сподіваємося, що ваш день буде вдалим, і ви знайдете ще багато чого цікавого для того, щоб збагатити ваше життя. А ми з вами прощаємося. Це була мова жестів. Пока. Пока.